Звезды мировой величины сегодня выступят в Новосибирске. Балет «Весна священная» сыграет Всероссийский симфонический оркестр. Дирижер Михаил Симонян. Стихи великих русских поэтов прозвучат в исполнении актера театра и кино Игоря Петренко. И впервые на сцене филармонии в зале имени Каца. Все собранные средства от продажи билетов направят через благотворительный фонд Народного фронта на нужды армии. Об этом в эксклюзивном интервью «Вестям» рассказал Сергей Полунин. Он станцует главную партию в балете «Весна священная». Здравствуйте, Сергей. Вы проявили инициативу, решили выступить в поддержку российской армии. И начали с Новосибирска. Почему? Моя благодарность правительству России и губернатору Новосибирской области, что услышали нас артистов. Это я, это Игорь Петренко, это Давид Мисакян, который свет будет делать, это Михаил Симонян, который будет дирижировать своим оркестром, новосибирским оркестром фестивальным. И мы, как артисты, собрались и хотели помочь, как мы можем помочь своим искусством, своим делом, чтобы нас услышали наше мнение, нашу позицию. И это здорово, что у нас есть такая поддержка, есть возможность нам высказаться. Все собранные средства будут перечислены в фонд Народного фронта, я так понимаю, и на эти деньги будет закуплена экипировка и вот все, что необходимо. Все, что нужно, да, гуманитарная помощь, то есть это действительно нужно. Мы будем продолжать делать эти концерты, мы уже на сегодняшний день 3 миллиона рублей собрали, это только с одного зала. То есть это еще продолжает умножаться, и, надеюсь, сделаю сейчас пост с QR-кодом, где могут люди вообще со всей России. То есть не только концерты, да, лично посетить, но и поучаствовать. И поучаствовать, да, у меня день рождения, может, кто-то захочет поздравить, и я направлю эти средства как раз на помощь. Что для вас это значит лично? Для меня я просто счастлив, что у меня есть возможность помочь. Есть возможность поучаствовать, и я говорю, это идет от души, от внутреннего состояния, и просто когда ты можешь стать частью вот этой поддержки, это, конечно, не такая опасная работа, как у ребят, которые на фронте. Да, для меня так получается, что я пропускаю свой день рождения, который я хотел провести с детьми. Но когда я думаю, чем рискуют там, и что они пропускают, и чем они жертвуют, эти люди, конечно, это небо и земля, и для меня это легко приехать, пропустить этот день рождения. То есть еще будет возможность, и просто понимаешь, насколько много отдают те люди, которые действительно рискуют всем для нас. И я просто счастлив, что я могу как-то поучаствовать, как-то помочь. И это, я говорю, что идет от сердца. И спасибо, что есть поддержка нам, артистам, которые реально хотят это делать. Вы сами родом из Херсона. Когда происходило подписание соглашения о том, что Херсонская область теперь территория России, вы смотрели эту трансляцию? Что вы чувствовали в этот момент? День важный, я поддерживаю это событие. Я рос в Херсоне, ощущаю, что это русский город, это русские люди, русская речь, русский дух. Моя семья тоже русская, которая там живет, русской национальности. Кто-то, мой прадед вообще был из Сибири, кто-то приехал с Краснодара. Вот. Мой папа и мама родились в Херсоне, но такое состояние русской души, русской культуры. И когда присоединялась, это такое ощущение праздника, важного события. Российская армия перегруппировалась и вышла из города. Для вас это трагедия? Это не трагедия. Я считаю, что правильное решение, во-первых, оно гуманитарное еще и решение, потому что если бы
начались бои тяжелые, то, конечно, бы люди страдали намного больше, чем было принято решение заранее не рисковать и солдатами, и жизнями людей. То есть это, в принципе, я благодарен за это, потому что у меня там семья. Да, тяжелая ситуация, потому что нет там воды, отопления, телевидения, там, электричества. Даже телефон, да, не могут зарядить. Но живы, здания не разрушены, то есть не было боевых действий. Это, конечно, не может не радовать. В принципе, это такое гуманитарное решение, и за что я благодарен. Боевые действия, которые вот происходят уже 9-й год на Донбассе, да, это родная страна, все-таки как бы ни было, Украина. И вот такая трагедия случилась, то, что правительство Украины ополчилось на простой народ. Это как-то отразилось на вашем творчестве? Отразилось. Мое одно из самых известных видео, в котором я танцую, это «Take Me to Church». Мы снимали это на Гавайях с Дэвидом Ля Шапелем, и как раз этот конфликт тогда начался. И для меня ты всегда слышишь про войну где-то еще, там, в Ираке. Оно как-то слышится, но это далеко от... Вроде бы лично тебя не касается. От тебя, да, от твоих родных, там, друзей. Вот, а когда случилось то, что случилось на Донбассе, просто очень близко тебя цепляет. И люди-то, они одинаковые. Вообще в мире люди в целом одинаковые, но тут, когда совсем уже культура совместная, это такая дружная семья, что Украина, что Россия, это одно целое, это вообще одинаковые, да, славянские люди, то, конечно, это не может не шокировать. И как раз я, когда танцевал «Take Me to Church», я про это думал. Про это думал, и это мне помогло выдать на протяжении 8-9 часов настоящие эмоции. И да, я просто... Для меня это... Я не мог осознать, как это вообще возможно, зная там людей и там, и кто в середине находится, и слева, и справа. Каждый это просто шокирует. Каждый снаряд разрывает душу. Со временем ты это блокируешь, и это становится обыденностью какой-то, и ты близко к себе это не пропускаешь. Но сейчас еще, конечно, это сильнее волна. Впервые в зале Каца в Новосибирске балет Игоря Стравинского «Весна. Священная». Почему именно это произведение выбрали? Просто спонтанно родилась эта мысль. Этот балет я уже поставил заранее, то есть это пару лет назад я уже его танцевал, и балет про Нижинского. Но тогда тоже шла война, как раз в этом балете описывается этот момент, когда Нижинский сходил с ума за горами, за швейцарскими горами, шли бои в Италии. То есть и Нижинский это все слышал, и это не могло на него не влиять. И как раз он в этот момент сходил с ума, находясь в Швейцарии, на безопасной территории, но все эти взрывы, все это слышалось за горой. Поэтому много... Я сам в камуфляжной форме танцую. Танцую этот балет, понимаешь вообще время. Был танцовщик 50 лет назад, была война, и вот танцовщик я. Не знаю, чему-то научатся ли люди в будущем, но как-то ощущаешь время, что время не останавливается, да, вот временные отрезки, они как будто бы повторяются. Будет, наверное, через 100 лет еще какая-то война, еще какой-то танцовщик про это будет танцевать, но мы живем сегодня, и вот танцуем про то, что происходит сейчас. И Игорь Петренко, он нашел такие стихи, которые он внедрит в спектакль. И такой сильный синтез стихов, живой музыки, оркестра, танца. И мне кажется, он очень сильно повлияет на зрителя. Потому что нам нужно
понимать, что нам нужно мобилизоваться как общество. Обязательно все будет хорошо, но от каждого зависит то, что он сделает, поможет. Как я решил, а что я могу сделать. Вот я получилось в Сербии привезти 2 бронежилета. Сербские друзья бесплатно дали. Термобелье. Видео я снимал с Еленой Ильиных на Аляске. Мы там купили термобелье, то есть все, что было, там 20 штук носков, термоносков, то есть все это отправляется на фронт. Вот есть возможность при поддержке, опять же, губернатора и правительства, что немаловажно, у нас есть возможность приехать сюда, выступить. Вся страна мобилизуется, и вот если мы будем вместе, тогда это такая сила, которая создаст мир и на Украине, и будет защищать украинский народ. Я в это верю. Вас трогает такая консолидация общества? Вообще все добрые действия, они трогают. То есть, когда смотришь, когда люди совершают добро, оно вызывает эмоции, сильные эмоции. Даже сюда, когда я ехал, подходит и женщина, говорит: помогите, ребенку нужно бальзам купить. Типа карточка не работает. Не думая, оплатил, я такой, Она говорит: ой, спасибо вам. Я говорю: спасибо вам, что вы дали мне возможность сделать что-то хорошее. Это же также полезно. Это кармическая штука, когда ты делаешь что-то хорошее, ты на будущее себе зарабатываешь хорошие баллы. И мне кажется, когда есть возможность сделать что-то доброе, хорошее, это счастье. В вашем творчестве всегда прослеживается какая-то личная история, которая живет у вас внутри, про счастье, про трагедию, про боль, про радость. Какие новые проекты Сергея Полунина? В близком будущем у меня проект «Данте» в Крокус-Сити-Холле. Потом мы делаем «Мастер Маргариту» новую постановку при поддержке правительства ПФКИ. Это будет в марте, то есть это совсем новый балет, который я хочу не бояться, а на какую-то новую планку выдвинуть, чтобы это прям люди пришли и были в хорошем смысле в шоке от увиденного. То есть не бояться, как написал Булгаков, трусость — это самый сильный грех. Поэтому, да, такая будет постановка. Может, получится приехать в Мариуполь, по-моему, 11 или 12 числа будет концерт. Ездили уже на Донбасс, в зону спецоперации? Или это будет первая поездка? Первая поездка. Я не такой человек, который специально что-то рву, сделаю. Но если это правильное и важное событие, оно как-то судьба сама подводит и сама направляет. Когда внутри какое-то решение уже созревает, и возможность да, я не рву на себя футбол, все, я там пойду танцевать. То есть нет, если там Вселенная этого Бог захочет, то оно состоится, вот как сейчас получается. Будет, если получится в Мариуполе станцевать, если это правильное Богом решение, то оно состоится. Чего ждете от публики? Там же совершенно другая публика. Люди травмированы, люди многое видели. Как думаете, тяжело будет перед ними танцевать? Даже не знаю, какие будут ощущения, что это такое будет. Я такого не делал. Я обычно танцую в театре. Поэтому не могу заранее сказать, что это будет, что за люди будут там смотреть, кто придет, для кого это. Сложно сейчас говорить. Страшно ехать? Не страшно. Я думаю, сильные должны быть эмоции, но не знаю, какие.